أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت صلی اللہ علیہ وسلم. Ранее вы уже слышали о том, какую глубокую душевную боль испытывал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, какие колоссальные усилия и мужество он прилагал ради утверждения единобожия в мире. Он стоял, подобно несокрушимой скале, противостоя любым проявлениям многобожия и провозглашая истину наперекор заблуждениям и учениям всех народов. Разъясняя это, Хазрат Обетованный Мессия мир ему говорит: следует задуматься о том, с какой непоколебимой решимостью посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вопреки тысячам опасностей и сотням тысяч противников, стремившихся помешать ему и запугать его, сохранял твердость и стойкость в своем пророческом призвании от первого и до последнего мгновения. Годами он переносил такие бедствия и страдания, которые могли бы лишить любой надежды на успех и которые с каждым днем лишь усиливались. При этом невозможно было даже предположить, что подобное терпение перед лицом столь тяжких испытаний преследовало какую-либо мирскую цель. Более того, из-за своего пророческого призвания он лишился даже прежнего круга близких и друзей. Фактически он по собственной воле отказался от тех связей, которые объединяли его с родными и близкими. Одним лишь словом истины он восстановил против себя сотни людей и навлек на свою голову тысячи бедствий. Его изгнали с родины, на него охотились, желая убить. Его дом и имущество были разграблены и разрушены. Его не раз пытались отравить. Бывшие доброжелатели превратились в недругов, а друзья стали врагами. Долгое время ему приходилось переносить такие невзгоды, сохранять стойкость, которая была не под силу ни обманщику, ни хитрецу. Далее он, мир ему, говорит: при этом его прямодушие было столь велико, что, проповедуя единобожие, он настроил против себя все народы, секты и людей мира, погрязших в многобожии, ширке. Запретив идолопоклонство собственным родственникам, он в первую очередь превратил их в своих врагов. Испортились его отношения и с иудеями, поскольку он удерживал их от поклонения всевозможным творениям, от ложного почитания святых и от совершения дурных дел. Он запретил им поносить и оскорблять Мессию, что глубоко задело их. Они воспылали лютой враждой и постоянно искали случая, чтобы лишить его жизни. Подобным образом он вызвал гнев и у христиан,
так как, вопреки их убеждениям, не признал Иисуса ни Богом, ни Сыном Бога, а также отверг учение о том, что Тот был распят ради спасения человечества. Огнепоклонники и звездопоклонники также исполнились негодования, ведь им было запрещено поклоняться их божествам, а единственным путем к спасению было провозглашено исключительно единобожие. Далее он, мир ему, говорит: «Теперь рассудите по справедливости. Разве это был план по достижению мирских целей?» Звучат обвинения, будто посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стремился к земному успеху. Еще современники упрекали его в том, что он обращался к каждой группе с настолько прямыми и задевающими за живое словами, что все они восстали против него, а их сердца ожесточились. Еще не успев собрать вокруг себя сторонников или обрести силу для отражения нападений, он, мир ему и благословение Аллаха, своим призванием настолько взбудоражил их натуры, что они возжаждали его крови. Сегодняшние востоковеды, враждебно настроенные к исламу, повторяют те же обвинения, но выдвигая их, они не задумываются, станет ли человек, ищущий личной выгоды, добровольно обрекать себя на подобную участь. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Если бы целью было угождение времени, то следовало бы, назвав одних лжецами, признать других правдивыми. Если бы он стремился следовать за веяниями эпохи, то, отвергая одних, он должен был бы искать расположение других, чтобы в ответ на враждебность одних обрести благосклонность и поддержку вторых. Более того, если бы он сказал арабам: «Ваши идолы Лат и Узза истины», они немедленно пали бы к его ногам и исполнили бы любое его желание. Ведь в те времена не было народа, равного им в преданности, родственным узам, близости и племенному единству. Они были связаны крепкими узами родства и племенной верности, ради которых были готовы на любые жертвы. Стоило бы ему лишь поддержать их идолопоклонство, как они беспрекословно подчинились бы ему. Более того, они сами предлагали это. Но задумайтесь, разве стремление к мирской выгоде могло заставить посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в одночасье разорвать отношения со всеми, и с близкими, и с чужими? Он твердо ухватился за единобожие, таухид, хотя в те дни не было в мире ничего более ненавистного, чем это учение, приносившее сотни бед и прямую угрозу смерти. Зачем было настаивать на этом убеждении, если из-за него он уже лишился покоя и прежнего окружения? Какую иную цель, кроме божественной истины, он мог преследовать, если за одно лишь провозглашение единобожия и сам он, и первые мусульмане подвергались заточению в темнице, заковывались в цепи и терпели жестокие побои? Разве это был способ обрести мирские блага, подносить каждому горькую истину, которая противоречила его натуре, привычкам, желаниям и убеждениям? Разве ради земной выгоды человек стал бы в одно мгновение превращать всех вокруг в своих смертельных врагов, не сохранив добрых отношений ни с одним народом? Разве те, кто алчен и коварен, кто движим хитростью, лукавством или корыстью, из-за которых даже верные друзья становятся врагами? Действуют ли по такому принципу те, кто желает обманом достичь успеха в этом мире? Стали бы они разом разжигать вражду со всем миром и обрекать себя на постоянный страх за свою жизнь? Напротив, ради достижения своих целей, такие люди стремятся к примирению со всеми и готовы признать правоту любой группы. Разве способны они на такую преданность единому Богу, чтобы отдать Ему себя без остатка? Разве заботятся они о единстве и величии Бога? Какое им дело до того, чтобы безропотно страдать ради Него? Подобно охотникам, они расставляют силки там, где легче всего добыть желаемое. Если нужно обмануть или подчинить силой, они выбирают путь наименьшего сопротивления, сулящий наибольшую мирскую выгоду. Лицемерие — их ремесло, а лесть — их истинный нрав.
Их главный принцип — обращаться к каждому с медовой речью, поддерживая одинаково добрые отношения и с грешником, и со святым. Они всегда готовы сказать мусульманину «Аллах, Аллах», а индусу «Рам, Рам», поддакивая любому мнению в каждом собрании. В каком бы обществе они ни оказались, они услужливо подстраиваются под него. Какое им дело до Бога и что им до верности Ему? Зачем им добровольно обременять себя заботами, омрачая свою беззаботную и веселую жизнь? Единственный урок, который они усвоили, нужно каждому говорить то, что он хочет услышать, что его путь верен, его мнение непогрешимо, а его понимание истинно. Одним словом, их вовсе не заботит, что праведно, а что нет, что истинно, а что ложно, что благочестиво, а что порочно. Напротив, тот, кто подсластит им жизнь, тотчас становится в их глазах и праведником, и святым, и благородным мужем. А того, чьей лестью и подношениями можно наполнить бездонную утробу, они готовы объявить и спасенным, и наследником рая, и обладателем жизни вечной. В погоне за этим они забывают обо всем святом. Однако все события из жизни печати пророков Хатама аль-Анбия, мир ему и благословение Аллаха, со всей очевидностью и ясностью свидетельствуют: посланник Аллаха был в высшей степени искренним и чистым душой человеком. Он был тем, кто беззаветно жертвовал собой ради Бога, полностью освободившись от страха перед творениями или надежды на них, и всецело уповал лишь на Всевышнего Аллаха. Растворившись в воле своего владыки, он не заботился о том, какие беды обрушатся на него из-за провозглашения единобожия и какие страдания ему придется претерпеть от рук многобожников. Напротив, он неуклонно исполнял повеления Творца, добровольно принимая на себя любые тяготы, лишения и испытания. Он исполнил все, что требовало от него усердия в призыве, увещевании и наставлении, не уступив ни одной из угроз. Мы заявляем со всей искренностью: во всех историях пророков нет иного примера того, кто, подобно ему, в лицо со смертельным опасностям и с безграничным упованием на Бога, столь открыто обличал бы многобожие и поклонение творениям, оставаясь при этом абсолютно непоколебимым. Обратитесь к истории любого пророка, и вы не найдете там подобной стойкости. Потому следует честно признать, все эти обстоятельства неопровержимо свидетельствуют о внутренней правдивости посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Более того, каждый разумный человек, поразмыслив, увидит, что эпоха, в которую он был явлен, остро нуждалась именно в таком великом и могущественном божественном реформаторе и небесном наставнике. Его учение было единственно истинным, тем самым, в котором мир испытывал величайшую потребность. То было время глубокого упадка, остро нуждающееся в истинном наставнике, реформаторе и вожде, и именно тогда явился он. Его учение было столь всеобъемлющим, что дало ответы на все вызовы и потребности той эпохи. Более того, это учение обладало такой силой, что обратило к истине и праведности сотни тысяч сердец, запечатлев в их душах священный символ «Ля иляха иляллах» — «Нет божества, кроме Аллаха». Ту великую цель пророчества, наставление на путь спасения, он довел до такого совершенства, которого не достигал ни один пророк ни в одну эпоху. Взирая на эти свершения, сердце невольно преисполняется свидетельством: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, воистину является истинным наставником, ниспосланным от Бога. Болезнь того, кто отрицает это лишь по причине предвзятости и упрямства, неизлечима. Такой человек способен отвергнуть даже самого Бога.
В противном же случае, пусть он укажет хотя бы на одного иного пророка, в котором бы столь же совершенно воплотились все эти признаки истинности, что явлены в посланнике Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и тогда мы внемлем его словам. Далее он, мир ему, говорит: индуисты, отвергая всех прочих пророков и писания, воспевают лишь Веды, утверждая: все истинное заключено в Ведах. Христиане же провозгласили божественное откровение завершенным на Евангелии. Они не осознают, что подлинное достоинство любой священной книги определяется ее вкладом в утверждение единобожия. Та книга, что приносит наибольшее благо в познании единобожия, обладает и высшим рангом. Суть божественного писания в том, чтобы нести в себе как можно более глубокий урок об единобожии. Именно поэтому, если человек отрицает единство Бога, то какими бы всесторонними добродетелями он ни обладал, он все равно не обретет спасения. Даже если в нем собраны все лучшие нравственные качества, но он отвергает единобожие, в очах Всевышнего Аллаха он не признается спасенным. Пусть же эти господа теперь рассудят, через какую книгу единобожия эта незыблемая основа спасения распространилась в мире шире всего. Пусть кто-нибудь укажет хоть одну страну, где единобожие утвердилось благодаря Ведам. Мы не видим ни одного края, где бы единобожие возобладало благодаря Евангелию. Напротив, те, кто верует в Евангелие, не считают единобожников спасенными. Они не признают тех, кто исповедует единобожие, а их священнослужители и вовсе обрекают приверженцев единобожия на муки вечного огня. Они утверждают, что те, кто верует в единобожие, в единого Бога, а не в Троицу, попадут в огонь, где их ждут лишь стенания и скрежет зубов. По их словам, от этого черного пламени спасется лишь тот, кто приписывает Богу человеческие черты — смерть, страдания, голод, жажду, боль и скорбь, а также верит в Его воплощение. В противном случае, по их мнению, спасение невозможно. То есть они рисуют образ Хазрата Исы, Иисуса, превращая его в кумира. Создается впечатление, будто этот вымышленный рай они поделили поровну между двумя великими европейскими народами — англичанами и русскими. Теперь к ним примкнули и другие влиятельные страны. Об этом говорят и американцы. Более того, некоторые президенты США дошли до того, что стали называть Трампа едва ли не вторым пришествием Мессии. «Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун». Поистине мы принадлежим Аллаху и к Нему возвращаемся. Он продолжает: таким образом, они делят рай между собой, в то время как все остальные единобожники, по их логике, должны быть ввергнуты в ад. И все за то, что считали Бога пречистым от любых недостатков, которые противоречат Его совершенству. Подводя итог, следует сказать, в современном мире то, что по праву именуется единобожием, не встречается ни в одной иной общине, кроме общины посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Не осталось и следа от какой-либо другой книги, кроме Священного Корана, которая бы наставляла миллионы творений в единстве Бога и с глубочайшим почтением вела бы их к познанию истинного Творца. В то время как иные народы создали себе рукотворные божества, мусульмане поклоняются тому же единому Богу, который извечен и бесконечен, неизменен в своих атрибутах и ныне таков же, каким был от начала времен. Все эти свидетельства делают истинность пророческой миссии наставника ислама очевидной, подобно яркому солнцу. Это неоспоримо как ясный свет дня, ибо высший смысл и конечная цель пророческого посланничества и в полной мере воплотилась и реализовалась в его благословенной личности. Все это находит свое подтверждение. Подобно тому, как по творениям мы познаем Творца, так и разумные люди по плодам совершенного исправления узнают этого божественного реформатора. О мастерстве любого Создателя судят по его творениям, по каждой детали, по качеству и высоте исполнения созданной им вещи. Точно так же и реформатор познается по плодам своего труда, потому что он явился истинным правовестником единобожия.
Существует тысячи и других свидетельств, доказывающих, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пользовался неизменной божественной помощью. Разве не удивительно, что человек, не имевший ни богатства, ни власти, одинокий сирота, не знавший грамоты и лишенный мирской поддержки, в эпоху, когда великие народы обладали колоссальной финансовой, военной и научной мощью, принес столь ясное учение? Своими неопровержимыми доводами он заставил умолкнуть всех оппонентов, обнажив очевидные заблуждения тех, кто почитался мудрецами и философами. А затем, вопреки своей былой беспомощности и бедности, он проявил такую силу, что сверг царей с престолов и возвел на них бедняков. Если это не божественная поддержка, то что же это? Разве под силу человеку без помощи свыше одержать верх над всем миром в мудрости, знании и могуществе? Хазрат Обетованный Мессия мир ему говорит: история ясно свидетельствует, и Священный Коран во многих местах со всей очевидностью подтверждает, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был явлен в эпоху, когда весь мир погряз в заблуждениях и поклонении творениям. Люди оставили истинные принципы веры и, сойдя с прямого пути, разделились на секты, каждая из которых следовала своим нововведениям. В Аравии безраздельно царило идолопоклонство. В Персии процветало огнепоклонство. Иранцы в те времена были приверженцами культа огня. В Индии, помимо идолопоклонства, распространились многочисленные виды поклонения сотворенному. В тот же период создавались писания, согласно которым десятки рабов Божьих провозглашались богами, что заложило основу учению об аватарах. По свидетельству пастора Джона Девенпорта, который ссылается на многих авторитетных английских ученых, в те дни не было религии в более плачевном состоянии, чем христианство. Другие исследователи также отмечали, что из-за недостойного поведения и ложных воззрений священнослужителей на религию легло позорное клеймо, а в христианских догматах место единого Бога заняло множество иных сущностей. Тот факт, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был явлен в эпоху столь глубокого и всеобщего заблуждения, когда само состояние человечества взывало к великому врачевателю и реформатору, а нужда в божественном наставлении была предельной, служит неоспоримым доказательством его истинности. Явившись миру, он озарил его светом единобожия и праведности, искоренив многобожие и поклонение сотворенному, которые являются корнем всех зол. Его превосходство над всеми остальными посланниками подтверждается тем, что в те дни само устройство природы требовало истинного наставника, а божественная сунна — верного вождя. Ведь таков неизменный закон Всевышнего Аллаха. Когда люди погрязают в пороках и заблуждениях, Он посылает своих избранных посланников для их спасения. Такова неизменная сунна Всевышнего Аллаха. Когда люди погрязают в пороках, Он посылает своих избранников. Извечный закон Владыки миров гласит: когда какая-либо болезнь в мире достигает своего предела, божественная милость обращается к ее исцелению. Подобно тому, как после долгого отсутствия дождей наступает крайняя засуха, земля перестает давать плоды и начинается гибель всего живого, милостивый Владыка в конце концов ниспосылает живительную влагу. И когда от губительных эпидемий начинают гибнуть сотни тысяч людей, открывается способ очищения воздуха или создается спасительное лекарство. Также и когда какой-либо народ оказывается в когтях притеснителя, рано или поздно является тот, кто несет справедливость и избавление. Подобно этому, когда люди забывают путь Всевышнего Аллаха, оставляют единобожие и перестают следовать истине, Бог дарует одному из своих рабов совершенное прозрение. Удостоив его своего слова и вдохновения, Он посылает его для наставления сынов Адама, дабы тот исправил укоренившуюся порчу и восстановил истинный порядок вещей.
Истина же в том, что Владыка, являющийся опорой мироздания и поддерживающий мир в его существовании, не лишает свои творения милости и не оставляет их в небрежении. Напротив, каждое его качество проявляется в свой черед и на своем месте незамедлительно. Таким образом, на основе разумных доводов становится очевидным, для преодоления любого бедствия проявляется именно то качество Всевышнего Аллаха, которое способно ему противостоять. Этот факт подтверждается историей, признаниями самих оппонентов и ясными аятами Священного Корана. В эпоху явления посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, мир постигла величайшая беда. Все народы сошли с прямого пути единобожия, искренности и преданности истине. И каждому подлинно известно, единственным, кто исправил это глубокое разложение, кто вывел народы из мрака многобожия и поклонения сотворенному, утвердив их в единобожии, был именно посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и никто иной. Из всех этих неоспоримых посылок следует единственный вывод. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, воистину является истинным наставником, ниспосланным Всевышним Аллахом. Таким образом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, это именно тот человек, который утвердил в мире единобожие в его истинном виде. В предыдущих проповедях я уже приводил множество примеров и свидетельств того, какие колоссальные усилия он прилагал ради этого дела. Ныне же мы видим, что в соответствии со своим обещанием Всевышний Аллах в нашу эпоху уполномочил его искреннего последователя для дальнейшего утверждения единобожия. Хазрат Мирза Гулям Ахмад из Кадьяна, мир ему, обетованный Мессией и обещанный Махди, стал живым воплощением учения и сунны посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Подражая своему духовному господину, он наполнил свое сердце той же глубокой болью и стремлением распространить единобожие Всевышнего Аллаха по всей земле. Мы находим множество подтверждений этому как в его трудах, так и в его праведной жизни, к некоторым из которых я сейчас обращусь. Хазрат обетованный Мессия мир ему наставляет: Всевышний Аллах проявляет к нам удивительный образ своих действий. Полученное нами откровение «Ты предо мною на положении единобожия и утверждении единственности» — это вдохновение особого рода. Мы не встречали подобных слов ни в одном из прежних откровений. Смысл, который открывается нам, таков: человек, наделяемый полномочиями в эпоху, когда единобожие Всевышнего Аллаха предано крайнему унижению и на него невзирают с величайшим презрением, такой человек становится самим воплощением единобожия. Эти слова были произнесены на одном из собраний. Одна из газет привела их в кратком изложении, а газета «Аль-Бадр» представила этот фрагмент с некоторыми дополнительными подробностями. Он, мир ему, сказал: «Человеку, наделенному такой миссией, прививается столь неутолимая жажда единобожия, что, оставив все личные цели и стремления, он сам становится его живым воплощением. В каждом его движении и покое, в каждом слове и деле горит неугасимое пламя единобожия». Далее он, мир ему, пояснил: «У каждого человека есть своя конечная задача и заветная цель. Но для того, кто всецело погружен в любовь к Богу, единственной целью остается единобожие. Он ставит волю Всевышнего Аллаха превыше собственных чувств и природных склонностей, отбрасывая все личные нужды. У обычного человека всегда есть некий земной идол в виде его мирских устремлений, к которым он неустанно тянется. Будь то крупный предприниматель, торговец или любой, кто жаждет земного успеха, у каждого есть свое мерило достижений. Однако лишь во власти Всевышнего Аллаха позволит человеку достичь желаемого или же оборвать его жизненный путь прежде, чем цель будет достигнута. Обычный человек мечется и теряет себя в погоне за богатством, положением в обществе или ради благополучия детей и иных нужд. Порой под бременем этих мирских тягот люди доходят до отчаяния и даже лишают себя жизни. Но тот, кто проходит в этот мир по велению Всевышнего Аллаха, всем своим существом устремлен лишь к утверждению Его единобожия. Отбросив плотские желания, он обретает покой лишь в служении единобожию.
«Я полагаю, — говорит он, — что именно в такие времена от Всевышнего Аллаха и не сходят слова: «Ты предо мною на положении единобожия и утверждение единственности», ибо нет ничего более дорогого для Всевышнего Аллаха, чем Его единство и величие. Всевышнему Аллаху бесконечно дорого Его единобожие. Именно ради Его утверждения единобожия Он порой через эпидемии, порой через засуху, а порой и мечом в руках своих возлюбленных пророков сокрушал тысячи душ многобожников. Все испытания в Мекке и Медине были ниспосланы лишь ради этой цели. Миссия пророка Моисея, мир ему, также была посвящена утверждению единобожия. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, упоминая о многобожии и его тончайших проявлениях, наставляет: следует остерегаться любого вида многобожия, не должно провозглашать божеством ни солнце, ни луну, ни небесные звезды, ни ветер, ни огонь, ни воду, ни какую-либо иную земную стихию. Не подобает питать к мирским причинам такое почтение и доверие, будто они являются сотоварищами Бога. Не следует и собственное мужество или усилия провозносить как нечто самодостаточное, ибо это также является одной из скрытых разновидностей многобожия. Не следует превозносить собственное мужество или приписывать успех своим стараниям, ибо это также является одной из форм скрытого многобожия. Напротив, сделав все от нас зависящее, мы должны осознавать, что сами по себе не совершили ничего значимого. Негоже гордиться своими познаниями или кичиться своими деяниями. Нам надлежит искренне признавать себя слабыми и пребывающими в неведении, сохраняя в сердце благоговейный трепет перед порогом Всевышнего Аллаха. Совершив все возможное, смиренно склонитесь перед Всевышним Аллахом со словами: «О Аллах, лишь по Твоей милости совершается все благое, и лишь от Тебя зависят все плоды наших дел». Человеческое знание всегда нуждается в учителе, и к тому же оно крайне ограничено. Знание же Всевышнего Аллаха не требует наставника, оно всеобъемлющее и не знает пределов. Слух человека зависим от воздуха и имеет свои границы, тогда как слух Всевышнего Аллаха проистекает из его собственной силы и ничем не ограничен. Зрение человека нуждается в солнечном свете или ином источнике освещения, и оно также не беспредельно. Но взор Всевышнего Аллаха исходит из его собственного света и не ведает преград. Подобно этому, способность человека к созиданию всегда нуждается в материи и времени, будучи стесненной рамками возможного. Творящая же мощь Всевышнего Аллаха не нуждается ни в материи, ни во времени, она абсолютно свободна и безгранична. Ибо все атрибуты Бога не имеют себе равных и подобных. И как нет подобия самой Его сущности, так нет подобия и Его качествам. Будь Он совершенен хотя бы в одном из своих атрибутов, это означало бы Его несовершенство во всем. Подлинное единобожие не может быть утверждено, если мы не признаем Бога единственным и неподражаемым во всех Его проявлениях, как и в Его сущности. Именно такому единобожию учит Священный Коран, и именно он является незыблемой основой нашей веры. Под влиянием современной среды подобные вопросы порой возникают даже у детей, и они часто спрашивают в письмах: «Кто создал Всевышнего Аллаха? Откуда Он пришел?» Возможно, они слышат это от взрослых, или же эти мысли сами рождаются в их умах. Но в том и заключается уникальность атрибутов Всевышнего Аллаха. Он был всегда и пребудет вечно, Его величие безгранично. Он Творец всего сущего, и никто не создавал Его самого. Какое бы представление ни возникало у человека о первопричине всего бытия, о том, кто существует сам по себе, это и есть Всевышний Аллах. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, говорит: следует помнить, что истинный таухид, которого Всевышний Аллах ожидает от нас и с которым неразрывно связано спасение души, заключается в следующем: признавать сущность Всевышнего Аллаха пречистой от любого сотоварища, будь то идол, человек, солнце или луна, собственное эго, нафс, свои планы или хитрость. Нельзя считать кого-либо, кроме Него, истинно всемогущим, нельзя видеть в ком-то ином подателя благ,
дарующего почет или посылающего унижение. Никто, кроме Него, не является подлинным помощником и опорой. Второе же условие состоит в том, чтобы сделать свою любовь исключительной лишь для Него. Свое поклонение, свое смирение, свои надежды и свой трепет — все это должно быть обращено только к Всевышнему Аллаху. Итак, ни одно единобожие не может считаться совершенным без соблюдения этих видов исключительности. Первое — единобожие в отношении сущности. Это значит осознавать, что все сущее по сравнению с его бытием подобно небытию. Считать все остальное тленным в своей основе и лишенным подлинной реальности. Все вещи сами по себе обречены на гибель и не обладают совершенством. Второе — единобожие в отношении атрибутов. Это значит не приписывать качество божественности и верховной власти никому, кроме Всевышнего Аллаха. Тех же, кто, по видимости, кажется обладающим силой или источающим милости, от которых человек получает пользу, следует считать лишь орудием в его руках и частью созданной им системы. Нет в мире ни Америки, ни Израиля, ни какой-либо иной великой державы, есть только мощь Всевышнего Аллаха. Если бы мусульмане осознали это, их успех был бы несомненным. Третье — единобожие в отношении любви, искренности и чистоты. Это значит не допускать сотоварищей Всевышнему Аллаху в своих чувствах и делах поклонения, стремясь к полному растворению лишь в Нем одном. Не подобает любить никого и ничто так, как надлежит любить только Всевышнего Аллаха. Затем он, мир ему, говорит: в нынешнюю эпоху, когда Всевышний Аллах увидел, что земля охвачена пороком, а миллионы творений избрали путь многобожия, когда в мире явилось более 40 миллионов тех, кто обожествляет беспомощного человека, сына Марьям, в то время численность христиан составляла 40 миллионов, когда пьянство, распущенность, привязанность к мирскому и беспечность достигли своего предела, тогда Всевышний Аллах наделил меня полномочиями для совершения этого дела, дабы я исправил сии пороки. И к настоящему моменту уже около 100 тысяч человек принесли мне покаяние, отрекшись от зла, ложных убеждений и дурных деяний. Эти слова были произнесены им в тот период. Ныне же, по милости Всевышнего Аллаха, в его общину вступили уже миллионы. Он также упомянул о явленных знамениях. Свыше 1,5 знамений было явлено миру, и свидетелями тому в этой стране стали сотни тысяч людей. Я послан, чтобы вновь утвердить единобожие на земле, даровать людям спасение от поклонения человеку или камню, обратить их к единому и не имеющему сотоварищей Богу, а также направить их помыслы к внутренней чистоте и праведности. Вот почему я вижу, что в народе началось движение. Тысячи людей приносят мне обет верности, боят, и с небес веет такой ветер, что сами натуры людей устремляются к единобожию. Ныне со всей ясностью открывается воля Всевышнего Аллаха искоренить в мире поклонение человеку. Для исполнения этой воли создано множество средств, которые Всевышний Аллах даровал нам, и с их помощью мы ведем свой призыв. И долг каждого мусульманина Ахмади неустанно трудиться ради распространения единобожия. Он, мир ему, говорит: поскольку нам задают вопрос, что есть идолопоклонство и что именно делает человека идолопоклонником, нам необходимо разъяснить эти понятия. Следует понимать, что само поклонение является следствием внутренних убеждений. Убеждения же людей истинны таковы: Всевышний Аллах един, Его атрибуты неизменны и вечны. В Его качествах нет и не может быть перемен. Он не имеет ни начала, ни конца. Истинный самосущий Бог вечен и извечен. Он не является творением, которое могло бы быть рождено или появиться на свет каким-либо иным образом. В этом и заключается ответ на вопросы, которые я упоминал ранее. Всевышний Аллах превыше тех качеств, само приписывание которых Ему вызывает отторжение в человеческом естестве. Напротив, Его подлинные атрибуты находят отклик в нашем сердце, оно изначально предрасположено к их признанию. Он извечно един, и какое же здравое сердце станет отрицать Его единство? Он един от вечности, и какое же сердце может признать Его троичность? Ведь христианское учение утверждает наличие 3 богов, но человек с благородным нравом не может принять догмат о Троице.
Хазрат обетованный Мессия мир ему говорит: «Я послан именно для того, чтобы исправить искажения, возникшие в христианстве». Мучительная картина того, что миллионы людей обожествляют Хазрата Иису мир ему, причиняя моему сердцу такую невыносимую боль, что я не могу представить в своей жизни большего горя. Более того, если бы человек мог умереть от печали, то эта скорбь давно бы убила меня. Почему люди, оставив единого и не имеющего сотоварища Аллаха, поклоняются беспомощному человеку? Почему они не веруют в посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пророка, который принес в мир истинное наставление и прямой путь? Я постоянно пребываю в тревоге, боясь погибнуть от тяжести этой печали. Всевышний Аллах истинно возвестил в Священном Коране: «Небеса готовы разверзнуться от этой клеветы, от того, что смертного человека делают Богом. От этой боли мое состояние таково. Если другие люди желают рая, то мой рай увидеть еще при жизни, как человечество освобождается от многобожия и как во всем величии являет себя единство Всевышнего Аллаха. И душа моя постоянно взывает: «О Боже, если я от Тебя и тень Твоей милости пребывает со мною, то молю, дай мне дожить до того дня, когда с Хазрата Мессии Иисуса будет снято это тяжкое обвинение в том, что Он якобы притязал на божественность, да упаси нас Аллах от такой мысли». День за днем в своих пятикратных молитвах я молю лишь об одном: чтобы Всевышний Аллах даровал этим людям духовное зрение, дабы уверовали они в Его единство, признали Его посланника и отреклись от догмата о Троице. Ныне мы видим, что влияние христианства стремительно угасает. Учение Троицы для многих остается лишь теорией на бумаге. Истинных приверженцев этой веры, особенно в Европе, осталось крайне мало. В Африке и Южной Америке оно еще сохраняет позиции, однако даже те, кто отвергает Троицу, зачастую не приходят к вере в единого Бога. Поэтому ради утверждения истинного единобожия мы обязаны прилагать все возможные усилия, дабы донести это послание до каждого сердца. Пусть же Всевышний Аллах дарует нам силы самим неуклонно следовать тому истинному единобожию, ради провозглашения которого Он направил своего посланника, мир ему и благословение Аллаха. Пусть Всевышний Аллах поможет нам столь же ревностно распространять это учение в мире, ибо в нем единственное спасение для всего человечества, и нет иного пути, кроме этого. Пусть Всевышний Аллах наделит нас способностью исполнить сей священный долг. После совершения пятничной молитвы я проведу погребальную молитву в отсутствие тел джаназагай по двум почившим братьям. Первый из них — уважаемый Хаджа Зафар Ахмад Сахиб, бывший амир округа Сиалкот, который в последние годы проживал в Америке. Недавно он ушел из жизни в возрасте 91 года. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Поистине мы принадлежим Аллаху, и к Нему наше возвращение. Покойный был участником системы духовного завещания Муси. Его дочь Ифат Хай свидетельствует: «Мы видели, как с самого детства он посвятил свою жизнь искреннему служению общине, проявлению смирения и полную самоотдачу. Глубокая преданность института Ахмадийского халифата была выдающейся чертой его личности. Именно она сыграла ключевую роль в том, что в сердцах его детей и всей семьи укоренились любовь и верность институту Ахмадийского халифата, и это истинная правда». Он был человеком исключительной верности и преданности, с величайшей искренностью относясь к системе общины. Ему была дарована возможность неустанно служить вере с юных лет и до самого последнего вздоха. Ему была дарована возможность служить в качестве кайда в организации Худамуль Ахмадия, а также на должностях местного и окружного амира. Он с величайшим рвением принимал гостей Хазрата обетованного Мессии мир ему. Всякий раз, когда прибывали делегации из центра, он радушно принимал их в своем доме, считая это служение частью для себя. Его лицо сияло особым удовлетворением, когда он занимался гостеприимством. Он никогда не позволял себе неподобающих слов в адрес должностных лиц общины и не терпел, когда подобные речи вели другие. В его присутствии любая критика была недопустима. Хаджа Зафар Ахмад Сахиб обладал глубочайшим упованием на Всевышнего Аллаха, какое бы испытание ни выпадало на его долю, будь то в делах общины или в личной жизни. Он всегда прибегал к молитве, храня непоколебимое доверие к воле Создателя. Его дочь также вспоминает: «Мы не раз становились свидетелями того, как Всевышний Аллах даровал ему свою явную помощь и принимал его молитвы.
Он также с великим терпением и любовью на протяжении многих лет ухаживал за своей больной матерью, преданно служа ей до самого конца. Среди близких Хаджи Зафара Ахмада Сахиба остались супруга, 3 дочери, внуки и правнуки. Да явит Всевышний Аллах к нему свое прощение и безграничную милость. Как амир округа, он проявлял исключительную осведомленность в административных делах и лично знал каждую общину. Ему были известны даже самые малые общины в отдаленных деревнях и все дороги, ведущие к ним. Он не был из тех руководителей, кто ограничивается жизнью в городе. Напротив, он неустанно посещал все уголки своего округа. В те годы, когда условия позволяли организовывать специальные поезда на ежегодные съезды Джальса Саляна, он с безупречным порядком и дисциплиной руководил отправкой делегации из Сиалкота. Он был человеком, чья душа была полна любви, искренности и верности институту Ахмадийского халифата. Да простит его Всевышний Аллах и возвысит его степени в раю. Второе поминание посвящено уважаемому Идраго Алиду Сахибу, члену общины Ахмадии из Буркина-Фасо. Он был кадровым военным и в эти дни нес службу в деревне провинции Яга, где террористические группировки сеяли смуту и беспорядки. 3 марта во время исполнения своего воинского долга он пал жертвой вероломного нападения и принял мученическую смерть шахадат «Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун». Ему было всего 40 лет. Идрага Алиду Сахиб был искренним и преданным слугой общины. Он принял Ахмадият в 2007 году. Примечательно, что он и его супруга были единственными представителями Ахмадията в своих семьях. Более никто из них родных не состоял в общине. Региональный миссионер Саадат Сахиб свидетельствует: покойный был исключительно активным членом общины, поддерживал глубокую духовную связь с общиной и халифатом. Он был благочестивым, искренним и преданным молитве юношей. Идрага Алиду Сахиб также занимал должность каида, руководителя в организации Худамуль Ахмадия. Он проявлял безупречную дисциплину в выплате пожертвований, чанда и всегда деятельно участвовал в программах общины. Несмотря на суровую службу в армии, он находил возможность ежегодно посещать ежегодный съезд Джальса Саляна в Буркина-Фасо. Он с великим почтением относился к миссионерам и учителям, муалимам, неизменно оказывая им помощь. В 2005 году я служил в Буркина-Фасо, а в 2008 отправился в Гану. Тогда из Буркина-Фасо прибыла делегация молодых людей на велосипедах. Они преодолели путь более чем в 1000 километров. И это не были современные велосипеды, к которым привыкли здесь. То были старые, разбитые велосипеды, на которых им пришлось ехать по бездорожью. Среди тех отважных юношей, добравшихся до Ганы, был и он. Он всегда предпочитал добираться на Джальсу именно таким образом, на велосипеде. Местный миссионер Муалим Симпори Абдурахман Сахиб свидетельствует: он был человеком, который бескорыстно и всегда охотно служил общине. Стоило лишь призвать его к какому-либо делу, как он немедленно отзывался: «Лабейк, вот я перед тобой». Идрага Алиду Сахиб с величайшей ответственностью трудился на ежегодных съездах Джальса Саляна и других мероприятиях. Люди были настолько впечатлены его усердием, что прозвали его маленьким учителем. Порой он трудился с большей преданностью, чем штатные служители общины. Был период, когда он временно остался без службы в армии и очень сокрушался. «У меня сейчас нет работы, я беден, как же я смогу внести свой вклад в развитие общины?» Однако, как только он вновь устроился на службу, он сразу же начал регулярно выплачивать пожертвования, чанда. Его связь с общиной была неразрывной. Куда бы его ни переводили по долгу воинской службы, первым делом он разыскивал местный центр общины или мечеть, чтобы неуклонно посещать пятничные молитвы и участвовать в жизни братьев по вере. Среди его близких, помимо матери и супруги, остались сын и 2 дочери. Да явит Всевышний Аллах к покойному свое прощение и безграничную милость, и да возвысит Он его степени среди мучеников. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر